Здравствуйте, меня зовут Артем Костерев, я 2008 года рождения, и я актер. В роли в кино меня обычно берут как какого-нибудь хулигана, пацана с района или шпану. И мне, собственно, это нравится. Я не чувствую себя каким-то уродом или каким-то ненормальным человеком. Мне это нравится, и мне весело играть эту роль. Также совсем недавно я снимался в главной роли в фильме «Мятежники» режиссера Владимира Олейникова. Я появлялся в фильме и разрывался харизмой, делал грань между драмой и комедией. Я снимался в фильме Карена Шахназарова, не помню, как называется, но без разницы. В общем, фильм мне запомнился тем, что снимали 20 век, и это было интересно пробовать на себе костюм шпаны 20 века. Также было очень интересно познакомиться с известным режиссером, да в принципе со всей командой. Дома я обычно занимаюсь чем угодно, кроме уроков. Боксирую, занимаюсь кикбоксингом, 5 лет уже плаваю. Монтирую, причем монтирую достаточно хорошо, и снимаю скетчи в Инстаграм. В общем, люблю повеселить. С пацанами гуляю по заброшкам, также обожаю путешествовать. У меня есть палатка, куда-нибудь уйти в лес и до свидания. В общем, моя главная мечта – это сыграть роль на противопоставление, допустим, какого-нибудь влюбленного мальчика или того же самого гота, эмо, панков, да вообще кого угодно, даже какого-нибудь гения ученого. Любая роль для меня интересна, потому что это в любом случае опыт, и проживать каждое состояние – это интересно. У меня все. Спасибо.